Почему люди не достигают успеха в жизни? И не осуществляют свое призвание? 5 причин. Первое – плохая реакция на неблагополучные обстоятельства. Второе – боязнь риска. То, что аннулирует веру. Боязнь уничтожает веру. Рискнуть, рисковать. Веры нету боязни. Следующее – недостатка подготовки в области или в том направлении, которое вы призваны. Четвертая причина – нежелание взять ответственность за свою судьбу. Нежелание взять свою судьбу в руки. Пятая причина – не жалейте о прошлом. Шестая причина сегодня – это плохая самооценка о себе. Неуверенность в самом себе. Никто не поднимется выше, чем его мнение о самом же себе. Вы не подниметесь, вы не достигнете больше того мнения, которое вы держите о себе. То есть, если вы думаете и вы говорите, я никто, я неудачник, у меня все равно не получится, я вам гарантирую, что так оно и будет. То со мной согласен, что если Бог говорит вам делать что-то, то вы можете. Давайте скажем, я состою, я исполню волю Божию на свою жизнь. Я не подведу Бога, потому что Он уже все вложил в меня. То, что мне нужно, чтобы быть, кем я должен быть. Самооценка. Евангелие от Луки, от Матфея, от Иоанна. У Иисуса вовсе не было этой проблемы. Какой гордый! Вот почему фарисеи хотели побить его камнями. Для них это абсурд. Вот наша проблема. Мы все с вами в каком-то мере тоже фарисеи. Потому что, допустим, если я скажу сейчас, я ваш освободитель, вы скажете, ну это гордость вообще-то. I am your deliverer. Вы подумаете, что я освободитель, а я это непривычно. Но это будет истина. Потому что Бог каждого из вас призвал быть освободителем для кого-то. Поэтому, когда мы говорим о себе, то, что Бог говорит, или так, как Бог видит нас, то перед Богом мы его точно, на точку. А перед людьми, они как фарисеи, как ты мог такой говорить? Богоуйствуешь. В нас есть маленькие фарисеи, у всех нас. Представьте, что я скажу, я приехал спасать Украину. Но на самом деле, перед Богом, для этого Он меня послал. Но даже если у тебя не хватает силы или дерзновения, так говорит, ты должен признавать это самому себе. Ты есть освободитель для кого-то. Иначе Иисус бы не сказал, вы соль земли. Иначе Иисус бы не сказал, вы есть свет земли. Он не сказал, вы свет через меня. Он дал вам ответственность за землю. Он говорит, вы светитесь теперь. Он говорит, я буду светить, а вы где-то за мною. Он говорит, когда я на земле, я свет. Но теперь я ушел, я у вас, вы светитесь. Вы представляете себе, что вы пошли в магазин, вы скажете, друзья, вы все живете во тьме, но я ваш свет. Люди подумают, что вы уже поехали окончательно, да? Но на самом деле, перед Богом, это истина. Если это истина перед Богом, вы должны быть достаточно зрелыми, чтобы для себя признавать, что это истина. Только тогда вы сможете кому-то помочь в этой жизни. Признавайтесь в том, кто вы есть. Признавайтесь в том, кого Бог поставил вас. Имейте Божье мнение о себе. Бог говорит, ты святой. А он говорит, я точно знал, что я не святой. Почему? Поругался с родителями. Или вожделял женщину. Грешен. Я не совершенный. Он действительно все это сделал. На самом деле, это правда. Допустим, что он на самом деле все это делал. Из-за того, что он это делал, Бог же не говорит, я изменяю свое мнение о тебе. Ты уже не святой, ты уже грешник. Бог так не говорит. Бог продолжает его назвать святым. Он говорит, ты все равно святой. Ты все равно святой. Ты все равно праведник. Пока ты мой сын, пока ты приходишь каяться, ты все равно праведник. То есть Бог видит его несовершенность. Смотрит, вернее, на его несовершенность. Бог смотрит на его несовершенность, но видит
niom. Святость. Совершенство, которое Он уже заложил в нем. Он видит совершенность и святость Иисуса, который в нем живет. Поэтому Бог продолжает призывать то, что в нем закрыто, то, что в нем заложено. Та святость, которую Он уже при покаянии заложил в нем. Та праведность, которую Бог в самом покаянии заложил и похоронил в нем. Оно есть в нем. Его духе. Это его тело делает эти все грехи. Это его разум делает эти все грехи. Но Бог знает, что Он заложил святость в нем. Поэтому Бог не меняет свое мнение, потому что ты загрешил один раз. Он говорит, ты все равно святой. Он призывает, Он смотрит на это, но Он видит то, что ты можешь быть. Что ты можешь быть святым, ты все равно будешь святым. Я буду продолжать тебя называть таким. И пока Бог тебя продолжает называть таким, Он продолжает говорить тебе этим, я верю в тебя, я верю в тебя, я верю в тебя. Ты можешь быть святым, ты можешь быть таким, ты можешь быть им. Я верю, что ты будешь святым, я верю, что ты будешь святым, ты будешь святым. Божья проблема – это то, что Он никак не может найти нас, чтобы мы согласились с Ним. Тогда я согласен, что я святой. Если я соглашусь с Богом, тогда я обнаружу, что я уже не смогу грешить. Потому что я не соглашусь с Богом. Я смотрю на тебя такой, как я есть, и говорю, я все равно не такой. Потому что мы стараемся через наши дела быть святыми, заслужить, заработать святость. А Бог хочет наоборот. Не надо делать святым, святые делать, чтобы быть святым. Сначала поверить, что я тебя назвал святым. Тогда, когда ты уже веришь, что ты святой, тогда ты увидишь, что твои дела начнут соответствовать. Дела святого. Ты должен согласиться с Богом сначала. Когда мы начнем видеть, как Бог видит, соглашаемся то, что я есть им, то, кто Он сказал, что я есть. Тогда мы становимся ими. Мы не должны стать ими прежде. Мы не должны стать святыми, прежде чем сказать, что Господь, да, теперь я знаю, что я святой. Вот тогда уже будет гордость на самом деле. Потому что я действительно могу показать дела за это. А если я, наоборот, скажу, я знаю, что я был грешником, я знаю, что я никакой не святой, но потому что я поверил Богу, я стал святым, то это не мои дела сделали меня святыми, а то, что я поверил в него. То же самое призвание. У каждого есть уже заложенное в тебе призвание. Бог, допустим, если Он уже призвал тебя быть миллионером, то ты пока не работаешь, у тебя нету копейки, даже жена кормит тебя. Но если Бог уже вложил в тебя, что ты миллионер, ты веришь в это, не веришь в это твоя проблема. Но семья миллионера, все, что надо, чтобы быть миллионером, уже в тебе. Но когда ты поверишь от Бога, что это мое призвание, я верю в тебя, что я призван зарабатывать деньги, чтобы финансировать Евангелие, я буду миллионером, я знаю, что оно есть меня, я могу, потому что Бог мне сказал, я могу. Когда ты начнешь согласиться с Богом вот так, по вере, тогда ты сможешь начинать действовать. Что если Бог сказал, я верю, и пока ты начнешь действовать, ты начнешь видеть, что подтверждается. Вера твоя приводит тебя к действию, потому что ты веришь, ты можешь действовать. Там уверенность приводит к тому, чтобы ты осуществлял свое призвание. Но если ты говоришь, что все равно я не могу быть миллионером, все равно я не стану. У нас вот экономика плохая, у нас все захвачено, вот у нас все кланы, у нас политика не та, вот у нас законы не те, у нас не Америка, тут вообще не становится миллионерами. Так ты будешь бедным, бомжем будешь до конца. Короче, бедняком умрешь. Потому что ты не поверил самому себе, что ты можешь. Так что проблема это не то, что окружает тебя. Проблема это не то трудности, которые есть. Проблема это настолько, насколько ты можешь довериться Богу, что ты станешь тем, кем Он сказал, что ты станешь. Веруй Бога в том, что я буду уверен в самом себе. Поэтому никто никогда не поднимется выше того, как он верит в себе. Никто никогда не делает ничего больше того, как он верит. Начните это заявлять. Но вы думаете, это же гордость будет. Это могло бы быть гордость, если вы хвастаетесь и говорите то, что вы сами хотели бы придумывать. Сами по себе, что я буду такой, я сам
Но ведь говорите соответственно тому, что Бог говорит о вас, тому, что Бог желает от вас. Поэтому тут гордость не пахнет, тут истина пахнет. Евангелие от Иоанна 5:19. На это Иисус сказал: истинно, истинно говорю вам, сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и Сын творит также. 26 стих. Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сын дал иметь жизнь в самом себе. 27 стих. И дал ему власть производить и суд, потому что Он есть Сын человеческий. Иисус говорил с самоуверенности: я есть. В Евангелии от Иоанна 14:6. Вот я есть истина, я есть жизнь, я есть путь. Нету скромности, ложной скромности. Может быть, я не знаю, может быть, я не знаю. Брось это дело. Скажите: я согласен с Богом. Все, что Он сказал, что я буду, все, что Он говорит, что я есть, мне не стыдно исповедовать это. Мне не стыдно, что я есть таким. Потому что в этом ключ тому, чтобы помочь моему поколению. Следующее, 7 получается, если учитывать вчерашнее. То есть вы не подниметесь, первое то, что мы говорили, шестое то, что мы говорили, вы не подниметесь больше самооценка о себе. Похоже на это другое. Многие не могут отличаться в жизни, потому что они человека-угодники. Вы угождаете людей. Вы любите писываться в обществе, писываться в компании, чтобы не быть белой вороной. Вы хотите жить свою жизнь согласием, с галочкой от других. Вот я не могу танцевать, прыгнуть, потому что об мне подумают. Я же такая дама. Вот такая дама. Попадешь на небо, поймешь, что дама там не пригодится. Но это же все равно день рождения. Это же Новый год. Ну, раз в году. Это же румушку только. Ну, только чуть-чуть. Ну, раз в году, раз в это, ну, что они скажут? Я лучше останусь солидным перед обществом. Перед солидным обществом. Есть такие, правда? А кто из вас знает, что мы все ходим под Богом? Пока вы живете, чтобы угождать людей, или согласием, изволением человека, так вы не можете Богу угодить. Вы должны выбрать для себя, решить для себя раз и навсегда, кому вы будете угождать в своей жизни. Невозможно двум угождать одновременно. Богу и человеку. Вы должны решиться жить и угождать только Богу. Потому что все мы, абсолютно все, и я в том числе, постоянно находимся под человеческое давление и контроль со стороны людей. Общество. Где бы ты ни попал, есть общественное мнение, общественный контроль, который требует от тебя, чтобы быть как все. Который давит на нас, чтобы не быть белой вороной. Который давит на нас смотреться не из компании. Но каждый решает свою судьбу. Согласно Ефесянам 2:2, который вы некогда жили по обещанию мира этого, по воле князя, господствующего в воздухе, духа действующего ныне в сопротивлении. Слушайте внимательно, что я скажу. Ефесянам 2:2 говорит: все люди, которые живут по системе этого мира, все живущие по системе этого мира, не живут на самом деле по своей воле. Они живут по воле князя некого, господствующего в воздухе. Поэтому, когда общество и общественное мнение, публика и система требует от нас соглашаться и вписываться в системе, это не они требуют. Это дух, это князь, нечистый князь, дьявол, который господствует в воздухе, это он руководит систему, мировую систему. Это он руководит миром. Это он управляет миром. Люди, которые живут в миру, ни во Христе Иисусе, не важно, даже если они в церкви, но если они живут по системе этого мира, всякий человек, кто живет по системе этого мира, угождает человеку. И это значит, он даже думает, что он угождает человеку самому себе. Он думает: я хочу так жить, я так и живу. Но это не он. Каждый не спасенный, не искупленный, каждый, кто живет как все так живут, я и так и живу. Живет по воле князя господствующего в воздухе.
Vou para cima da linha, tá com idiota na nas. Ainda me primeiro regime ni Curit, ni Pit, ni Goliath, ni Lubadin Sovat, ni Vojdelet. O Davlin na nationality, ni otlude, ni otiskushenie, ot kniaza gospodzu się wodzuke, ono się sub me pisvales, sub me jili kakse. Paida mu reshid ya sobie. Jest to już saswe Bożym, reshid ya sobie. Bude slušaca gospodinu tvojej duši, spasitele, iskupitelu Isusu, который умер за тебя, положили пролил кровь, или будет продолжаться бить ни то, ни другое, ни теплым, ни горячим, служа при этом князя Господь служил в воздухе. Поэтому люди, которые давят на тебя, начальники, которые давят, общество, которое давит, это же не они. Это дьявол использует их, чтобы склонить тебя под волей князя господствующего в воздухе. Когда я был в миру, я гулял, я жил как все, и я думал, все так живут. Даже как-то не солидно, если молодой человек так не живет, как-то не смотрится. Люди начнут смеяться надо мной. Оказывается, когда я покаялся, как будто пелена какая-то упала с глаз. Я говорю, Боже, жизнь, ну, отвратительную жизнь. Я не знал до того. Вот почему мы не угождаем мировую систему. Потому что мы знаем, кто стоит за мировой системой. За мировой системой стоит князь господствующего в воздухе. Поэтому даже в церкви это может быть. Ты должен просто принять решение, кому слушаться тебе. Потому что Петр был в церкви. Он не только был в церкви, он был возле Иисуса. Но и дьявол все равно хотел его использовать. Иисус говорил ему, выйди от меня, дьявол, аминь, отойди от меня, сатана. Потому что он начал принимать мнение мира, чтобы влиять на Иисуса, мнение мира. Пока мы живем вот так, мы не сможем состояться как человек, мы не сможем исполнить волю Божью, потому что люди, воля Божья и желание Бога всегда противоречит мировой системе. Ты не сможешь быть в середине, ты не сможешь быть где-то, оно всегда противоречит. Мы хотим жить честно, они хотят обманывать. Мы хотим помогать людям, они хотят подавлять людей. Мы хотим поднимать людей, они хотят уничтожить их. Но мы можем жить в этом мире лучше них, если мы живем под системой Божьей. Потому что все системы Божьей в Библии – это та структура, которая дает человеку жить. Это руководство по жизни. Если мы будем соблюдать жизнь в системе Библии, тогда мы будем иметь жизнь намного лучше, чем они. Но если мы будем там и там, мы ничего вообще не будем иметь. Так что примите решение, кому вам слушаться в жизни. Пока вы не примете решение, угодить Богу и только Богу, исполнять волю Бога и только Бога. Конечно, когда я говорю это, я не имею в виду, что уйти из твоего духовного покрытия или уйти из церкви и говорить, что я не слушаю пастору, я не слушаю лидеру, я слушаю только Богу. Вы понимаете, не об этом я говорю. Не попадите в ерунду, такое заблуждение. Потому что пастор поставлен Богом, лидер поставлен Богом. Не об этом я говорю. Но я говорю, что есть некоторые вещи, когда мы угождаем человеческим мнением, даже в церкви. Но мы должны знать, что я это делаю, потому что я знаю, что это правильно. Твоя жизнь должна быть построена на то, чтобы угодить Богу. Всегда есть элемент контроля. И в церкви, и везде контроль. Люди хотят всегда, чтобы ты делал вещи, как они говорят, как они хотят. Люди всегда хотят твои друзья, те, которые под тобой, те, которые вещи тебе. Все контроль присутствует везде. Люди хотят, чтобы ты делал вещи, но ты должен, если ты не сможешь победить контроль человеческий, чтобы ты мог высказать свое мнение. Нет, я думаю так, я так считаю, согласно Слову Божьему, согласно ведению нашей церкви, согласно пастору, согласно лидеру, согласно то, что мы научены, я не могу поступать иначе. Если вы не сможете вот так стать за свою позицию, вы будете сопровождением жизни. Вы будете кем? Сопровождение. Я не хочу быть сопровождением. Я хочу идти сам. Я хочу иметь направление. Я хочу вести. Мы все в этой жизни актеры. Не в плохой смысле. Потому что жизнь сама это большая игра. Однако, христиане должны знать, что они актеры только одного зрителя. We are of one audience. Only one audience. Мы не призваны угождать или ждать аплодисменты массы. Твой зритель, единственная аудиенция должен быть Иисус Христос.
Faya jizi dojna bivo tak nastroina. So ya aktor adnao audience. Ya aktor no adnavo zritelea. Ya prejdesivo Bogu ugodnik. Ya nisheloveka ugodnik. To jest samoстоятельное решение. Samoстоятельное принципиальное посisi. Но я еще предупредить. Вы не попадете в заблуждение. Если при этом вы повинуетесь Словом Божьим, которое говорит, всякая душа должна быть покорна вышестоящей. Но если вы не будете ни под кем говорить, что я сам, я богоугодник, сам Бог окажется от тебя. Быстренько. Потому что написано, что Godin Бог что делает? Если ты не хочешь привлечь на себе гнев Божий, быть под кем-то смирение. В общем дело. Следующий пункт. Следующая причина, почему люди не могут исполнить Божье призвание на свою жизнь, это потому что они живут в разрезе с Божьим Словом, Божьими заповедями. Они живут в грехе. Они ведут греховную образ жизни. Они нарушают Слово Божие. Они не угождают Богу. Они живут в разрезе с Словом. Бытие 3 глава. Если ты постоянно не послушание Богу, слава уходит от тебя. Слава Божия. Помните, Бытие 3 глава? Они, Бытие 3 глава, падение человека, падение Адама и Ева. Бог призвал их. Вы знаете, что делать? Согласно 1 глава Бытие 26 стих, Бог призвал человека, Адама и Еву господствовать над землей. Владычествовать и руководить землей. И все то, что есть на земле. Но, слушайте, когда они согрешили, они не только потеряли силу руководить мир, господствовать. Друзья, я хочу вам сказать, вы также во Христе Иисусе, вы уже восстановлены на том месте Адама, на место господствовать на земле. Вы теперь призваны господствовать на земле. Однако, когда они начали грешить, грех не только заставил их потерять свое владение, они не только потеряли владычество над землей, но хуже случилось. Они стали покоренные, они сами стали рабом творением. Они стали рабом тем, того, что они должны были руководить. Вот почему вместо славы, покрытия славы, они начали покоряться, покрытие листьев. Теперь творение начало уже владычествовать над ними. Вместо чтобы они с небом владычествовали над ними. Вот что происходит. Когда вы живете во грехе, в разрезе с Словом Божьим, вы не только не господствуете, вы не просто не осуществляете то, к чему Бог вас призвал осуществлять, вы становитесь рабом того, что вы должны руководить. Допустим, люди курят. Это значит, что они жевают табак, никотин. Это, в принципе, листья в деревьях, растения. Человек призван руководить миром, владеть миром, а желание грешить. Над ним сейчас стал господином. Он не господин над землей. Растение сейчас стало хозяином над ним. И растение, и листья, пробуждаешь его ночью, 5 часов утра, иди кури, возьми меня, жгни спички, зажги меня, дыши меня внутри себя. Зарабатывай себе рак. Человек стал рабом. Он говорит, я не хочу, я хочу просто, но не может. Раб. Человек, который должен быть царем над творением, становится рабом творения. То же самое со всем грехом, со всяким грехом. Друзья, мы призваны господствовать. Скажите, я буду господствовать. То же самое с эмоцией и чувствами. Мы с вами должны были направлять наши чувства, куда мы хотим. Направлять здоровье чувства, управлять своим чувством, управлять собой, нужные направления, нужные русла, управлять, диктовать, управлять свои чувства, эмоции на прославление Бога, на любовь, здоровая любовь к людям. Но если ты в грехе, ты попадаешь в поход, и ты уже не можешь смотреть телевизор нормально. А телевизор, электроника, становится Богом над тобой. Смотри на меня. И ты начинаешь смотреть картины. Ты не можешь ничего делать. Ты стал рабом над творением. Под творением. Ящик сделал тебя животным. Превратил тебя в курицу. Это трагедия. Трагедия, друзья. Ящик, который у тебя дома. Выбрось это ящик, если ты не можешь освободиться от него. Проблем. Грех, оно плохая вещь. Она делает тебя рабом. Она связывает тебя руками и ногами. И ты становишься как связанный медведь. Когда медведь на воле, он сильный, он король, он господин.
Но когда его в клетке, он просто будет делать. Когда мы подчиняемся греху, мы не господствуем, мы не контролируем себя. Самый большой менеджмент, система управления, который есть в этом мире, это управление своей эмоцией. Вот это управление, если вы станете экспертом в этой системе менеджмента, вы будете контролировать мир. Больше завоевателей города. Контролировать себя сильнее, чем завоевать города, чем построить миллионы церков. Самые лучшие, самые сильные системы, победу, которую ты можешь ожидать. Притча 16:32. Самую большую победу, которую ты можешь ожидать и одержать в жизни твоей, это одержать победу над самим собой. Это самая большая твоя победа. Самая большая структура управления, которая может быть у тебя в жизни, это научиться управлять своими чувствами. Если ты это сделаешь правильно, если ты сможешь контролировать твои чувства, чтобы любить правильно, ты будешь успешным. Но если ты не сможешь контролировать твои чувства, у тебя гнев идет в сердце, и ты начинаешь кричать на все, и гневаться и так далее, ты разрушаешь, твое чувство разрушает твое призвание. Бог говорит, что люби всех, и ты будешь всех любить, у тебя будет пощет. Но если ты позволишь твое чувство не просто всех любить, но ты позволишь чувство твое вести тебя в вожделение и в похоть, то если ты уже всех не любишь, ты уже любишь то, что тело твое говорит тебе любить, это уже у тебя проблема. Надо побежать пастору, к лидеру, кому угодно, чтобы за тебя помолились. Надо войти по что угодно, пока ты не начнешь владеть собой опять. Надо бороться, надо объявить войну, надо что угодно делать, чтобы это остановить. Чтобы свой мотив, твое чувство могли быть уравновешены. Вот тогда ты будешь на самом деле не только завоеватель города, но ты будешь больше завоеватель города. Человек, который хочет победить мир, завоевать мир, должен прежде победить самого себя. Не потому что ты не сможешь победить. Ты можешь победить, если ты даже не победишь самого себя, мир. Но проблема в том, что если ты победишь мир, и ты еще не успел победить себя, потом дьявол тебя выставит на показ. Самсон, он победил весь мир, но потому что он не победил, он не мог управлять своими чувствами, дьявол его выставил на показ. Вот почему тот, который может управлять самим собой, сильнее завоевателей города. Хотя вы не должны попасть в крайность, потому что есть другие люди, которые падают в крайность. Вот я сначала буду совершенным, я сначала стану святым, и никогда не стану святым таким образом. Это все делается параллельно. Как я говорю, ты завоевай город и завоевай себе. Постоянно. Делать, завоевать себе, это не то, что нужно делать раз навсегда. Я достиг это и все. Не. Павел говорит, 1 Коринфянам, 9 глава, 27 стих, что он каждый день умирал, порабощал себя. Каждый день. То есть, это параллельно надо это делать. Надо брать контроль над собой параллельно, каждый день. Надо контролировать свое чувство каждый день. Надо владеть собой каждый день. Надо работать над собой каждый день. Надо молиться Богу, чтобы он тебе помогал каждый день. Надо запрещать дьявола каждый день. То есть, это каждый день нужно это делать. Это процесс жизни. Если ты скажешь, что вот теперь я завоевал себе, у меня теперь нет искушения, поэтому я пойду воевать мир, это ложь. У тебя должно быть искушение. Хочешь, не хочешь. Ты живешь на земле. Пока ты живешь на земле, у тебя будет искушение. Искушение это норма. Грех это анормальность. Не норма. Потому что ты искушаемый не обозначает, что ты должен грешить. Если Иисус был искушаемый, разве ты лучше, чем Иисуса? Так что не об искушении мы говорим. Искушение будет для всех. И многие у нас не только искушение будет, многие из вас вы будете падать. Иногда, может быть, ошибаться. Но не в этом проблема. Все, кто стал великим на земле, когда-то падал и ошибался. Все. Но великими они стали не потому, что они падали, а потому, что они встали. Поэтому великие становятся не те, которые боятся, чтобы не упасть, не те, которые никогда не упали, а те, которые осознают, что падение это не главное, но умение вставать после падения. Но лучше не упасть. Поэтому мы говорим об этом, чтобы научиться себя управлять. Управление самим собой лучше, чем управление всего мира.
Mamy dość na делать как para следующий пункт. Еще одна причина, почему люди не могут достичь, Боже мой, то, к чему они призваны. И одна причина еще, почему люди не могут достичь, то, к чему они призваны, это отложение дела на завтра. Я завтра сделаю, я попозже, я сделаю, я успею, я сделаю завтра. Кому это знакомо, но не своем именно близко, но хотелось бы, чтобы отложить. Именно это слово есть отложить. То есть не только медлительность. Именно ты говоришь, не откладывай назад, делай сегодня. Не откладывай на завтра, делай сегодня. Это самая большая проблема. Вот почему я лично очень имею большие требования. Я имею очень большие требования, очень серьезные, жесткие требования. Если мы с вами договорились на какой-то срок, надо делать. Хоть умереть. Забудь об этом, это попозже, это между нами. Это семейное дело. Пока что я говорю просто о факте такой. Что если ты уже принимаешь решение делать что-то на какое-то время, не откладывай на завтра. Я это ненавижу. Это твой враг. Тебе тоже надо возненавидеть это. Это обычай, это культура, это плохая культура. Это плохой дисциплина, это без дисциплины, это отсутствие дисциплины. И знаете, почему это важно? Потому что Екклесиаст 3:1 говорит, что для всякого дела свое время. Так что если есть время всему свое время, если есть время для всякого дела, это значит, что если на это время, на которое это дело должно было сделано, ты это не сделал, ты пропустил. Потому что другое время приходит, надо другое делать, в другое время, которое приходит. Всему свое время. Так что всякое проект, всякому делу, которое ты должен, Бог тебе дал время делать, надо успевать делать во время. Не говори завтра. Если Бог говорит сегодня, не говори завтра. Если Бог говорит завтра, не говори сегодня. Но сейчас мы говорим о том, что если Бог говорит сегодня, не говори завтра. Не откладывай то, что нужно делать на сегодня, на завтра. Не откладывай на завтра то, что нужно сделать сегодня. Давайте посмотрим Екклесиаст 11:4. Кто наблюдает ветер, тому не сеет. И кто смотрит на облако, тому не жать. Я не смотрю, у меня никто не кается, никто не пришел ко мне, не получилось. Кто смотрит на обстоятельства, на облако, на погоду, но погода не та, дождь пошел сегодня, но снег пошел. Тот не посеет и не почнет. Если надо, значит надо. Тоже так жить. Некоторые вообще не хотят вот так жить. Менталитет. Я хочу так жить. Если надо меняться, я изменюсь. Бог поможет мне. Люди, которые достигают успехи в жизни, высоты в жизни, они вот так живут. Они обязательные люди. Я буду обязательный человек. Я не боюсь остаться без помощников. Я не боюсь остаться без специалистов. Я не боюсь остаться без кого-то или профессионала. Ерунда с ним. Если ты не можешь делать так, как мы говорим и договорились, ты не состоятельный человек. Церковь должна быть самая эффективная структура в жизни, в мире. Самая дисциплинированная, самая эффективная, самая работоспособная, чем в миру. А многие из нас в миру хорошие работники. А когда верующий, он поймет, он же брат. В одну церковь ходит. Если вы будете строить свой бизнес, так вы не заработаете никогда в жизни. И не Бог виноват. Вы должны требовать дисциплину от верующих и от неверующих. От верующих больше дисциплины, чем от неверующих. Это я так делаю. Спросите у наших работников. Все, которые со мной работают в офисе, лучше работать лишние часа. Почему лишние? Потому что кроме того, что они работают, они еще служат. В общем дело. Никто такие шутки со мной не играет. Никто не играет. Мы работаем пастыря, как лошади здесь. Как лошади. У нас нету расписания, нету выходных, нету отдыха, нету ничего. А ты получаешь зарплату, и ты еще говоришь, что не успел, гуляй. Не успел, гуляй. Лентянам нет места в этом царстве. Procrastination. Многие из вас, вы только выбрасываете ваши деньги на ветер. Ну, я плачу ему зарплату, все равно надо же человеку кушать. Если он хочет кушать, он поработает. Не надо же его семью кормить. Зачем ты должен больше него переживать о его семье? Если он не ходит на работу, значит он сам не переживает. Какое тогда право я имею переживать за него? Если он сам за свою семью не переживает, чтобы кормить, потому что если бы он переживал, он бы ходил. Если он не ходит, значит он не переживает. Тогда зачем мне себе свое время терять? Христианская церковь это только лелей, гладит голову и так далее. Если Бог создал Адама, сказал, умножись,
плодив. И Господь над землей. И все равно после этого повел его в сад и говорит, работай. А потом, после того, как говорит, что ты работай, а потом на 16-м стихе говорит, что теперь, после того, как ты уже поработал, иди туда, возьми плоды любой, который хочешь кушать. Он не показал ему плоды, прежде чем он сказал, работай. Он не дал ему кушать, прежде чем работать. Посмотрите, Бытие 2 главы. Я вам покажу. Он его не накормил, прежде чем он дал ему работу. Сначала работал Адам, прежде чем он кушал. Потому что Божий принцип говорит, кто не работает, то не должен кушать. 1 глава Бытие, 28 стих говорит. И благословил их Бог, и сказал им Бог, плодитесь и размножайтесь, и наполните землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, призмыкающим на земле. Так, Бог благословил его. Он говорит, что плодись, владычествуй, умножайся, размножайся. Если у кого-то есть повод и объяснение, сказать, мне не надо работать, то это у Адама. Уважительная причина была бы у него. Потому что Бог-то его благословил. Сам Бог. Напрямую, не то, что передача, не то, что через переводчика. Это прямо из неба. Сам Бог пришел и говорит, что размножайся. Он бы мог говорить, Бог здесь сказал размножайся, значит я буду размножаться по-любому, хочешь не хочешь. Но чтобы у него была правильный менталитет. После того, как Бог его уже благословил, что размножайся, Бог берет его, 15 стих, 2 глава Бытие. 2 глава Бытие, 15 стих. И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Едемской, чтобы возделывать его и что? Послушайте внимательно. Бог, несмотря на то, что он уже благословил его, умножайся, размножайся, он его взял после того, посадил в сад, говорит, что? Дружок, копай землю, выкопай, возделывай, говорю. Работай, возделывай землю. И храни еще при том. Когда ты уже будешь работать, хорошенько, тогда я тебе покажу, что кушать. Поэтому и говорится здесь, после 15 стиха, какой следующий? 16 стих, давайте посмотрим. И заповедал Господь Бог человеку, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть. Все, точка. От всякого дерева в саду ты теперь можешь есть. После какого стиха пошел этот стих? После 15-го. А что в 15-м он должен делать? Значит, работай прежде чем простая арифметика. In verse 15, before you could eat. In verse 16. Это наша проблема. Мы не хотим работать. Поэтому отложение дела, но потом нету места для лени в этом царстве. Нету места для безработицы, лени. Нет места для нее. Он не мог кушать, пока он не покушает, он не поработает. Несмотря на то, что сам Бог его благословил. Бог, потому что он te благословен Богом, это как раз и служит причиной, почему ты и должен больше всех работать. Скажите, потому что я благословен Богом, поэтому я должен не работать больше всех, чтобы оправдать это благословение, чтобы высвободить наружу из духовного мира. И это благословение материальное. Труд – это то, что превращает духовное благословение на материальное физическое проявление. То есть труд и работа были заповеданы Богом, чтобы мы могли то благословение, то потенциал, та способность, богатство, когда Он благословляет нас, дает нам духовно, чтобы мы могли обнаружить их и привести их в физические проявления. Вот почему верующие должны быть более трудолюбивее, чем все остальные. Поэтому нету места ни для лени для нас, и нету места для безделия. Следующий пункт. Следующая причина, почему люди часто не состоятся в жизни, это из-за отсутствия фокуса. Сфокусированности. То есть посвящение цели. Посвящение определенной цели. Дьявол каждый день трудится на то, отвлекать нас в сторону, в том или ином мере. Каждый день трудится. Потому что если он знает, что у тебя есть цель в жизни, он начинает делать много вещей вокруг тебя, отвлекать тебя от поставленной задачи. Вы должны это знать. Вам нужно поэтому определить ваши приоритеты в жизни и смотреть, что не способствует этим приоритетам, что не способствует этим целям. Все, что не способствует, что не помогает твоей цели в жизни, она убавляет тебя, она тянет тебя назад. Всякое обстоятельство, всякие разговоры, всякие компании, всякие дружба, всякие отношения, то тебя не проталкивают вперед, тащит тебя назад. Так что все эти ваши компании вы должны решать. Либо вы кому-то даете и благословляете кого-то,
и назидайте кого-то, либо они вас назидают. Но если ни в то, ни в другой, не теряйте время. Слишком много занятий в нашей жизни, то, что мы с вами делаем. Какие-то фильмы, сериалы смотреть, Мария плачет и какой-то. Пускай плачет, я буду смеяться. Или что там богатый плачет, или что там пишет. А Мария что делает? Богатый плачет, а Мария что? Безмолвно. Просто Мария. Зачем тебе тихая роза, просто Мария? Это же не способствует твоим призваниям, твоей цели в жизни. Соп-опера. Если она способствует, пожалуйста, смотри. Конечно, я не отрицаю, что есть время для отдыха, чтобы отвлечься чуть-чуть и так далее. Я тоже смотрю телевизор. Надо смотреть, на что смотреть. Но можно отвлечься на разные вещи, на разные занятия и так далее. Есть время для отдыха. Но поймите, принцип того, что я говорю, это должен быть отдых, который помогает тебе двигаться тоже вперед. Допустим, самый лучший отдых для меня – это находиться просто в семье. Просто сидеть дома. Самый лучший отдых. Просто находиться вокруг жены и детей. Это для меня самый лучший отдых. Я приезжаю с офиса. Я уже сижу в машине. Уже креплю. Уже не засыпаю. Не дремлю, я хочу сказать. Я еду в машине, и я уже краплю. Это правда. Сегодня я должен говорить засыпаю. Не засыпаю, имею в виду. Я имею в виду краплю. Потому что я настолько устал. Я на самом деле уже выключенный, полностью устал. Я думаю, сейчас я еле-еле даже сниму. Но как только я попадаю в дом, я вижу жену и ребенка. Я не сплю еще последующие 3 часа. Это лучший отдых для меня. Поэтому вы должны выяснить для себя. Вы должны выяснить, чем вам развлекаться и чем вам отдохнуть. Просто Мария или богатая плачет. Или вещи другие, которые будут способствовать вашей жизни. Есть некоторые приходят домой, уже устали. Жена, не говори, закройся в твоей комнате, дети, закройтесь. Приоритеты. Какие твои приоритеты? Что я хочу сказать? Слишком много отвлечения у сатаны для нас. Дьявол хочет отвлекать нас от цели. Дьявол слишком много чего устраивает, чтобы отвлекать нас в сторону от нашего призвания. Не позвольте ему. Фокусируйтесь на свое видение. Выясните свои приоритеты, свои цели в жизни. И позволяйте себе делать только то, что способствует этим целям. Хорошо? Следующее, предпоследнее. То, что препятствует людям осуществляться, достигать своих целей в жизни, это чувство успеха или чувство достижения или состоятельности. Всякий раз, когда ты выдыхаешь, я говорю, наконец-то я достиг. Этим самым ты вычеркиваешь твой следующий успех. Поэтому успех не может быть событие. Успех – это процесс. Один успех должен тащить за собой другой. Успех должен быть в цепях. Потому что если ты скажешь, я уже достиг, значит, что я остановился. Если ты будешь довольный, и довольствоваться своим сегодняшним успехом, ты не сможешь двигаться дальше, чтобы пережить следующий успех. Поэтому я говорю, что успех не должен быть событие или высоты, планка. Это должен быть процесс. Ты достиг сегодня, не смотреть на то, что ты должен делать еще. Ты пришел к какой-то цели, ты достиг вчерашней цели, поставь свои другой цели завтра. Этим самым ты сможешь реализовывать все твои заложенные внутренние потенциалы в жизни. То есть этим самым твой успех не будет временным. Потому что всякий человек, кто доволен сегодняшним успехом, тот приглашает конкурентов, чтобы они догоняли его, перегнали его. Планируй свой успех наперед. Ставь перед собой новые задачи. И пойми, что успех – это потенциал, который не закончится, пока мы не получим венец от него. Это тогда будет наш настоящий коронный успех. Тот, кто доволен его состоянием или его достижением сегодня, тот хоронит свое будущее. Тот, кто доволен своим сегодняшним успехом, хоронит свое будущее. Последний пункт – это самый печальный причина для поражения в жизни. Плохое сообщество разрушает добрые нравы. Bad company. Плохое сообщество портит добрые нравы. Поймите, с кем ты ходишь, на того ты похож. Покажи мне твой друг, я покажу тебе, кто ты. С кем ты ходишь, от того ты и набираешь. Так что окружайте себя людьми, которые могут
принимать от тебя. Два группа людей ты можешь окружать тебе, с кем ты можешь тебя окружать. Люди, которые ты можешь что-то передать, кому ты можешь что-то передать, которые принимают от тебя. И люди, от которых ты можешь что-то тоже получать. Люди, которые побуждают тебя идти вперед. Люди, которые расширяют и поощряют тебя. Люди, которые знают больше тебя. Люди, которые могут воодушевлять тебя на будущее. Потому что железо точит железо. Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам 15:33. Здесь написано такие слова. Не обманывайтесь. Худые сообщества развращают добрые нравы. Худые сообщества, худые компании, плохая компания портит добрые нравы. Что это обозначает? Добрые нравы не исправляют худое сообщество. Добрые нравы не исправляют, не меняют плохое сообщество. Так не бывает в духовном мире. Духовный закон гласит по-другому. Плохое сообщество, худые сообщества портят добрые нравы. Так что никогда не обманывай себя, говоришь, что ну это у меня друзья по миру. Это у меня компания такая, друзья и товарищи. Они, конечно, пьют, но я с ними не буду пить. Я наоборот их привожу. Это ерунда. Конечно, у всех нас должны быть люди неверующие. Кому мы проповедуем, кому мы служим, наши бывшие знакомые, наши товарищи, наши родственники, кому мы проповедуем, кому мы общаемся с ними, но они не есть наши компании, они не есть наши соратники, они не должны быть наши правые рука, они не должны быть наши друзьями как таково. Мы должны иметь друзья, которые имеют такие же взгляды, такие же чистота, такие же образ жизни, как мы. С остальными людьми, они наши приятели, может быть. Они могут быть наши знакомые. Они могут быть наши бывшие друзья, кому мы проповедуем, кому мы рассказываем, кому мы помогаем. Но сдалека. Откуда? Издалека. Потому что ты не можешь быть сильнее Слова Божьего.